трофейная. Рассчитано в ней все. На 6 кило. А тут 6 пудов. Колеса-то не вертятся. Бросить да развестись. Ну, что делать? Пошел, солидолом смазал. Колеса заодно. Поехали в больницу. Че, чокаешь, сидишь? Куда еще ехать-то? Ну, кто едет, кто идет. С километра не отошли. Дождь. Твою мать, откуда дождь? Ни облачка, никого. Это Нинка подгадила, Миша. Да что ты, у ей глаз, знаешь, какой дурной. О-о-о, куры дохнуть, она хорек, хорек. Хорек, а то и не знаю, какой хорек. Как с ее стороны, Дуне дышать нечем. У нее даже колорадский жук не держится. У путных людей вся картошка облеплена, у ей ни одного. Ну не сволочь после этого. Льет и льет, дождь конца нету. Ой. Пинжаком-то накрыл своим ее, сам до нитки, сразу все аж ливень такой. Грязь, клись, иду кувыркаюсь. Ой. Это идет навстречу еще, как ее-то, спекулянка-то наша, собака эта. Олюшка, ну, тоже, все же сразу надо знать. Че везешь? Сказал бы другой раз. Че везешь? А че, говорю, не слыхала, что ли? Час назад по радио объявили, старух порченых на телевизоры меняют. Шутишь, говорю, ну какие шутки, ты, говорю, глянь. Та пиджак-то отвернула, это там, ни-ни-ни-ни. И все, и Ольга рядом села в лужу, ни-ни-ни-ни. Отмыкалась, грехи наши, запричитала, хренотень какую-то. Ума-то нету. И что спрашивают, а путных старух куда? Ты понял, путная нашлась. Куда, говорю? Порошку стирального нету, на порошок тебе нахрен. Иди домой, ты, говорю, Ванька заждался с коляской, ждет тебя 3 часа. Ой, как она даст в другую сторону. Через неделю нашли-то ее. В городе в каком-то подземном переходе жила. Ума-то нету. Зять у ней, кстати, тоже дурной какой-то. Ага, это взялся, когда это был, взялся, слышь, голым вдоль деревни за бутылку пробежать. Вот есть мозги, нету? Голым за бутылку. Ой, я бы за 2 не побежал бы. Да куда они побегут с одной ногой? Проскакать разве что. А они же специально, мужики, все это подгадали-то. Подождали, когда бабы за коровами пойдут. Ну, и голову его выпустили навстречу к ним. Ой, они как его скрутили. Да вы это в крапиве-то измуздыкали всего. Прибежал, не поймешь, где зад, где вперед. Повздувалось все. Ой. Рот, помню, нашли, тогда и определили. Где зад? Ума-то нету. Иду, матерюсь, на чем свет. Тут этот мосток через речушку-то. Ну, ты знаешь, где мосток? Ну? К ему же вниз надо. Ни объезда же ничего нету. И чего я с одной ногой? Бросить да развестись. Это там, не-не, не-не. Дескать, не бросай.
дескать, горшки за тобой таскала. Когда ноги-то лишился, что же ребятёшки все на ней были, я еще свалился. Говорю, что было, то прошло. Прощай, говорю, на всякий случай. А сам костылем-то уперся, тормозю. Ой, как соскользили, не знаю. Мосток этот тоже. Петька Шарсков там руку сломал, помнишь? Ну, вот он и есть. Тоже дурак, любил девок из-под мостка пужать. О, с утра залезет под мосток, сидит, ждет, когда девки пойдут, не жрамши весь день. Ну, они идут, он... Идут, они и шли один раз, он... У них сумка пуда на два с солью. Вниз и по башке ему. А там корень торчал этот березовый, он об его и пахнул, два ребра-то дурак. И руку тоже. Через месяц где-то. С комбайна упал. Ума-то нет. Мосток перешли, теперь вверх надо. А что я могу и сделать? С одной ногой. Еле как выперся, сил нету, дыхания тоже. Сел был передохнуть, тут коляска как задергается. Все, думал, агония у ей началась. Нагнулся к ней попрощаться, пока не остыла. Пиджак отвернул, она лежит, смеется, сволочь. Всю жизнь у ней так. В 60-м году, когда сгорели тоже у головешек, стоим в одним из подним, это как давай ржать. Все, думал, свихнулась. Обрадовался был тогда. А это у ней поперек судьбы, что, пишешь ты? Хренотень, какую придумал. Ума-то нету. Как до больницы дошли, не знаю тоже. Врач что-то на месте оказался. Ага, молодой еще, трезвый. Ума-то нету. Натыкал ей полный рот инструмент у кого-то, чик-чикать только. Ой, он говорит, все, следующий. Да, в Москве учился-то, ума-то нету. А это у ей, видишь, рыбья кость в горле застряла, так жрать гораздо. Я сижу весь в глине, как... Подо мной лужа, я же всем не могу объяснить, что натекло. А в следующий раз ей баранья кость застрянет. Мне что, ложись и помирай? Вот тебе и жизнь, ходишь тут деловой. Как жесть, как жесть. Вот разведусь тогда и приходи. Когда и жизнь будет нормальная. А то, смотри, завихурилась, поперлась. Вернется, не пущу в дом и все. Пусть сельсовет ночует. Дом-то на мне записанный. Вот так. Хватит, а то уже мужикам стыдно в глаза глядеть. Каждую осень 40 годов Миша кряду. Да это что ж такое-то? Смотри, что творит-то она. Поперлась, вон пыль не осела со вчерашнего, как завихурилась. Ой, ой. Миша, Миша, сынок, у тебя глаза помоложе. Глянь, там кто-то на дороге показался. Не моя, а Мишенька.